Апрель 1945-го. Мы вышли к реке Эльби. Командир приказал ждать. Сказали, с той стороны будут союзники. Мы ждали. Напряжение висело в воздухе. Кто они? И вот они появились. Странная форма. Немецкий они точно не знали. Они переправились на лодке. Оружие держали не наготове. Это был хороший знак. Один повыше подошел ко мне. Улыбнулся и протянул руку. Я пожал ее. Крепкое рукопожатие. Языка мы не знали, но мы все понимали без слов. Усталость в глазах, радость. Я достал папиросу, он-ка свою, с фильтром. Мы обменялись. Он что-то говорил, показывая на запад. Я на восток. Мы прошли долгий путь. В тот момент не было ни русских, ни американцев. Были просто люди. Люди, которые поняли, война почти кончилась, и мы выжили.